Решили здесь походить с металлоискателями. Вот первый сигнал, что брат нашел. Вот такая труба. Вот мопед стоит, только вот собрались. Где-то на 250, наверное, в диаметре. Толщина стены около сантиметра. Но она тут вот как-то наискосок срезана, но такая толстая. Вот. И длиной где-то метра 3. Вот мы его нашли все. Вот оттуда. 3 метра где-то. Здесь маленько под деревом она уходит. Но дерево в принципе сухое. Так что должна выйти нормально. Сейчас вот здесь, короче, траншейку выкопаем. И сюда вот так вытолкнем. Потом покажу, как вырыть.